Замечен неопознанный летающий объект. Отправлена группа перехвата. Цель в зоне поражения. Разрешите открыть огонь. Открыть огонь. Так точно. Подтверждено. Объект упал в районе полярного круга. Рабочая группа высадится на месте через 10 минут. А других кандидатов нет? На такую миссию нет, господин президент. Несмотря на своеобразный характер, быстро и точно выполняет приказы. А как же недостаток? Для солдата недавний развод с женой не тяжелая травма. Хорошо. Значит, нужно только подписать. Сэр, чего вы ждете? До прибытия к точке начала выполнения операции «Протокол» осталось 30 секунд. Запуск тормозных двигателей. Ошибка. Неисправность второго тормозного двигателя. Есть вероятность столкновения. Вероятность столкновения равна 43%. Голова. И пожар. Типичное начало каждой операции. Добро пожаловать, доброволец. Надеемся, что приземление было комфортным и безопасным. Ага. Аж хорошо поспал. Ребята, у вас тут есть система климат-контроля? А то как-то душновато, знаете ли. Нахер ремни мешают. Содержание СО2 внутри капсулы превышает допустимую норму. Будет произведена автоматическая вентиляция. Автоматическая вентиляция невозможна, так как неисправна основная система энергопитания капсулы. Пожалуйста, запустите аварийное питание, используя динамо-машину. Вы серьезно? Супертехнологичная капсула с динамо-машиной? И где она? Смотри-ка, не наврали. Произведена синхронизация с системами комплекса. Добро пожаловать в программу «Протокол». Пожалуйста, проведите ключ картой по считывателю, чтобы получить разрешение на выход. Разрешение на выход получено. Нажмите на кнопку, которая расположена посередине двери. Да вы издеваетесь. Обнаружена неисправность двери.
Воспользуйтесь аварийным открытием. А нельзя было с самого начала так сделать? Юху! Устройство на вашей руке синхронизировалось с системами комплекса. Нажмите на экран устройства, чтобы воспроизвести ваши текущие задачи. Помните, отказ выполнения поставленных перед вами задач является грубейшим нарушением протокола. Отлично. А теперь идите к терминалу и включите наружное освещение комплекса. Твою мать. Ребят, ну вы же могли сказать: чувак, оденься теплее, ты, мать его, отправляешься в сраную вечную мерзлоту. Ладно, хоть не брился, потеплее будет. Ладно, эта батарея сдохла. Окей, значит, нужно вставить третью батарею. Очень сообразительно оставить батареи на морозе, чтобы они все разрядились. Ладно, хоть в капсуле есть динамо-машина. Возможно, получится зарядить батареи.
Кто молодец? Я молодец. Ваша главнейшая задача в данной миссии – соблюдение и выполнение программы «Протокол». Категорически запрещено нарушать протокол. Примером нарушения запрета в текущих обстоятельствах. Бля, даже замерший где-то в самой заднице мира, я не могу перестать крутить в голове свою последнюю семейную ссору. Ее голос врезался прямо в глубины мозга. Твою мать, тебя не бывает дома по полгода. Я словно замужем за зэком. Долг? А перед женой у тебя нет долга? Ты словно изменяешь мне со службой. Ну вот и трахайся с ней. Бррр, как меня вообще угораздило жениться на ней. Интересно, я ввязался в этот сверхсекретный пиздец из-за развода? Или эти сверхсекретные пиздецы его причина? Но, тем не менее, пора вернуться к миссии, какой бы она ни была. Так вот, на что идут деньги налогоплательщиков. А я-то думал, что на кокаин и шлюх для конгрессменов. Хотя нужно еще посмотреть, что там внутри. Подойдите к терминалу и введите пароль. Ребят, что же у вас ничего не работает? Уилсон. Вилка. А вот это странно. Блять, нахер! Нужно найти, куда ведет этот провод, и вырубить его к чертям. Ладно. Видимо, нужно что-то, что подойдет под данный разъем. Так-то лучше. Теперь можно обратно включить электричество. Эх, жаль, что пиво заледенело. Введите код с ключ-карты. Избавьтесь от всех личных вещей, в том числе и от одежды. Погоди, нахрена? Может, хотя бы внутри тут как бы холодновато? Избавьтесь от всех личных вещей, в том числе и от одежды. Не, я понимаю, ты бездушная, холодная машина. Ай, впрочем, хрен с тобой. А, не так уж их. Ага. Ваша одежда была... Избавьтесь.